Знакомьтесь, это Pure Breathing, ультралегкий расширитель для носа премиального качества, который решает проблему, с которой сталкивается почти каждый. Заложенность носа, храп, плохой сон и утренняя усталость. Как он работает? Все просто. Вы надеваете его на нос, он мягко расширяет проходы и воздух начинает свободно циркулировать. Pure Breathing помогает дышать глубже, уменьшить храп, легче переносить тренировки, лучше спать даже при насморке. И главное, без капель, без побочек, без операций. В наборе вы найдете все, что нужно для свободного дыхания. 4 насадки разных размеров для максимального комфорта, 15 мягких гипоаллергенных патчей, которые фиксируют насадку на 12 часов и устойчивы к поту, подробную инструкцию с пошаговыми иллюстрациями и компактный магнитный аппликатор для быстрой и точной установки. Все продумано, чтобы вы засыпали быстрее, спали глубже и просыпались с ощущением легкости. Заказать можно через наш WhatsApp или Каспи. Ссылки в описании профиля.